Привет, друзья! Все о кашле. Сегодня мы поговорим об одном из самых распространенных симптомов, который называется кашель. Это тот симптом, который был у каждого из нас. Главное, что мы должны понимать. Кашель не болезнь. Кашель – симптом какой-то болезни. Невозможно лечить кашель, можно лечить болезни, которые сопровождаются кашлем. Поскольку существует тысячи болезней, которые сопровождаются кашлем, мы четко должны понять, справиться с кашлем можно только тогда, когда мы понимаем, из-за чего он возникает. Опять-таки, кашель – это способ очистки дыхательных путей, и верхних, и нижних. От чего кашель очищает? От того, что образуется в дыхательных путях, или от того, что попадает в дыхательные пути. Мы прекрасно понимаем, что воздух бывает разным. Дышать мы можем пылью и грязью, потому что мы живем там, где пыль и грязь. Мы будем кашлять даже тогда, когда мы абсолютно здоровы. То есть кашель не дает легким портиться. Именно потому, что если кто-то из вас курит и не кашляет, то это повод немедленно бросать. Потому что ваши легкие не способны очищаться. Человек, который постоянно вдыхает какую-то гадость, должен обязательно кашлять. Если вы кашляете и курите, это плохо. Но если вы курите и не кашляете, это просто катастрофа. Теперь очень важное правило, которое работает исключительно в 21 веке, точнее в последние 10 лет. Что вы делаете, когда вы звоните вашему врачу? Вы пытаетесь описать кашель. Поверьте, для врача один раз увидеть и услышать кашель – это намного больше, чем все ваши описания и разговоры по телефону. Поэтому нормальный отец должен подарить жене в связи с родами нормальный смартфон с хорошей камерой. Как только ребенок начинает кашлять, вы должны записать это на видео. 10-15 секунд вашему врачу будет, как правило, достаточно, чтобы понять. И, кстати, сейчас практически во всем мире очень широко развивается видеоконсультации врачей. И это правило распространяется не только на кашель, а и на другие симптомы. Тем не менее, когда вы собрались врачу что-то рассказать, вы должны понять, что у кашля бывают разные характеристики. Некоторые характеристики кашля вам совершенно понятны. Ну, например, кашель частый или редкий, или когда он возникает, утром, днем, ночью. Или кашель сидя или стоя. Он при физических нагрузках или без физических нагрузок. Вы можете сказать, что кашель приступообразный. Какие еще характеристики? Кашель длительный или кратковременный. Есть характеристики кашля, которые не до конца понятны. Например, что такое кашель поверхностный и глубокий? Вот если перед тем, как кашлянуть, надо глубоко вдохнуть, это глубокий кашель. Дальше. Есть кашель сухой и влажный. То есть, когда откашливается мокрота, но при влажном кашле мокрота может откашливаться, такой кашель называется продуктивный. А может не откашливаться и все равно мешать. Это непродуктивный кашель. Опять-таки, кашель может быть болезненным и неболезненным. Особый вариант кашля, о котором должны знать все родители, называется лающий кашель. Грубый, короткий кашель, который типичен для поражения голосовых связок. Это очень опасный вариант кашля, как правило, требующий обращения к врачу. Кашель может быть сам по себе, а может сопровождаться еще другими симптомами. Ну, например, кашель, и после кашля ребенок откашливает мокроту с кровью.
опасный симптом. То есть мы должны понимать ситуации, когда кашель мешает ребенку жить, мешает ему спать. Когда кашель не проходит более 3 недель. Когда в течение 2 суток мама произносит фразу «Сегодня хуже, чем вчера». Это значит, хватит строить из себя выдающихся докторов, идем к врачу. Ответы на часто задаваемые вопросы от пациентов. Вопрос первый. Почему возникает кашель, когда работает увлажнитель? Давайте подумаем, почему увлажнитель вызывает кашель. Знаете такое понятие, как синдром сухофруктов в компоте? То есть маленькая сухая изюминка, вы ее опускаете в воду. Что с ней происходит? Она увеличивается в объеме. Если в легких есть засохшая слизь, то под действием влажного воздуха эта слизь набухает, увеличивается в объеме и вызывает кашель. Если увлажнитель вызывает кашель, о чем это говорит? О том, что в легких накапливается сухая слизь. Если человек кашляет при включенном увлажнителе, то нужно включить увлажнитель, взять ребенка и пойти с ним гулять. Пусть он побегает на нормальном свежем воздухе, откашляет мокроту, придет домой и ляжет спать без мокроты, в чистом, прохладном, влажном воздухе. В любом случае думайте о том, чтобы мокрота не засыхала. Для этого надо не только следить за параметрами воздуха, чтобы он был чистый, прохладный, влажный, но и чтобы ребенок много пил. Вопрос второй. После болезни ребенок как будто выздоровел, перестал кашлять днем, но ночью появляются всплески кашля, причем не постоянно, буквально 1-2 раза за ночь. Что с этим делать? Прежде всего, мы же не знаем диагноз. Но в любом случае вы должны понимать, что если ребенок спит ночью и потом просыпается от того, что начал кашлять, то с максимальной вероятностью причина этого кашля – это нос. Из носа течет слизь, но не наружу, а внутрь, по задней стенке глотки. Ребенок лег спать. Эта слизь накапливается, начинает ребенку мешать, он просыпается, плачет. Кашляет, глотает эту слизь и спит дальше, пока она не накопится. Все, что надо в этой ситуации сделать, первое, конечно же, снизить температуру воздуха. Плюс 18-20 градусов по Цельсию. Теплая пижама. Второе, хорошо напоить. Третье, влажность воздуха. Четвертое, положить дополнительную подушку под матрац, чтобы головной конец кровати был чуть выше. Тогда ребенок, скорее всего, будет эту слизь глотать. Она не будет накапливаться. Вопрос номер 3. Какая симптоматика именно бронхиального кашля? Чем он отличается? Насколько ингаляции травами или минеральной водой помогают при таком кашле? Первое. Кашель соотносится с дыханием. При затрудненном вдохе возникает кашель. Тогда, как правило, речь идет о верхних дыхательных путях. Кашель, связанный с болезненным, учащенным или затрудненным выдохом, это бронхиальный кашель. То есть, если перед кашлем надо глубоко вдохнуть, это как раз реакция бронхов. Боль при вдохе чаще всего возникает, когда засохшая, накопившаяся слизь присохла к слизистой оболочке бронхов. Но тем не менее, попытка лечить это ингаляциями неправильна. Это маленький, короткий способ облегчить состояние ребенка. Поверьте мне, от того, что ребенок 10 минут подышит влажным воздухом, а потом 23 часа будет дышать сухим и теплым,
не решает проблему. Конечно, ингаляция это иногда очень полезно и эффективно, особенно когда вдруг начался кашель. Я всегда прошу родителей делать акцент не на ингаляциях, не на ингаляторах, а на климатической технике. Надо сделать все, чтобы ребенок целый день дышал чистым прохладным воздухом с правильной влажностью от 40 до 60%. Поэтому лучше потратить не на самый лучший ингалятор, а на самый лучший увлажнитель воздуха. На регуляцию температуры в системе отопления. Выздоровление вашего ребенка определяется окружающей средой. Это когда взрослые люди кашляют, то почти всегда причина в них. Уже там внутри, во взрослом организме. Но когда ребенок постоянно кашляет, то причина, как правило, не в ребенке, а в том, что ребенка окружает. А кто создает ребенку окружающую среду? Мама, папа, бабушки, дедушки, государство, детский сад. Поэтому думайте о том, чтобы вы выполнили то, что положено вам, и тогда вы не будете кашлять. Будьте здоровы, не кашляйте и до новых встреч!